Мешканці нашого міста та району уважно відстежують суспільно-політичну та соціально-економічну ситуацію в державі. Однак більшість із них в першу чергу занепокоєні станом справ на місцях. Про ситуацію, що склалася на даний час на Красноградщині, розповідає голова районної державної адміністрації Роман Квартенко. З 25 числа на території Краснорадського району. На и всей Харьковской области проходят учения военных бригад. И на территории Краснорадского района размещена аэромобильная бригада. Поэтому я хотел бы обратиться в первую очередь к краснорадцам чтобы, и жителям района, чтобы мы не переживали. Это Проходят учения в официальных источниках, то есть в нашей районной газете, по нашему радио, по телевидению будут передаваться, где эти учения проходят. Но самое главное, сегодня это то, что наша армия повышает свою боеготовность в связи с этими учениями. Также хотел обратиться к жителям района по поводу того, что у нас на сегодняшний день военный комиссариат проводит мобилизацию э, тех, кто находился в резерве и запасе. Мы э, с руководителем военкомата, с нашим военкомом, э, посмотрели очень много э, тех э, документов и рассматриваем тех документов, которые к нам приходят. И самое главное, наверное, здесь это то, чтобы наши э, жители Краснорадского района, когда проходит эта мобилизация, э, ну, во-первых, и были э, отправлены в те части, которые могут принять, которые имеют э, место для проживания, э, для питания, то есть все для питания и для прохождения воинской службы. Поэтому сегодня для того, чтобы избежать э, впредь такого, чтобы наши э, резервисты были хотя бы обеспечены первыми средствами, медикаментами и на первые там 5-10 суток сухим пайком. Поэтому сегодня состоялась встреча с предпринимателями района, с общественными организациями, и где было принято решение все-таки собрать эти сухпайки. Они будут собираться у нас в военном комиссариате районном. Для того чтобы все, кто будет отправляться, имели еще раз говорю, на первое время минимальный суппоет по еде и те медикаменты, которые могут пригодиться ну, для оказания первой медицинской помощи, я хочу сказать, что и обратиться ко всем, что обстановка у нас в районе нормальная, спокойная. Поэтому на сегодняшний день мы не видим, у нас идет пассивная компания. Сегодня все аграрии трудятся, и это, наверное, главное, чтобы мы были с урожаем в этом году, чтобы мы были, как говорится, с теми продуктами, минимальным, минимальными продуктами. И сегодня все делается для того, чтобы у нас успешно прошла наша посевная кампания в районе. Также сегодня у нас идут каникулы, и все наши учащиеся на каникулах находятся до 1 числа. За счет этого мы э, сэкономим. Сегодня все школы э, отключены от потребления газа и тепла. Ээ, экономия за эти каникулы составит приблизительно 280 тысяч в районном бюджете. И э, самое главное, что 1 числа, как они придут, то есть мы обратно включим подачу и газа, и тепла, для того, чтобы наши дети э, могли учиться только в нормальных условиях. Также у нас э, работает... Э, в спокойном режиме наши медучреждения. Поэтому э, есть маленькие задержки с выплатами социальных э, пособий и гарантированных государством. на сегодняшний день эти, эти задержки там колеблятся от 3 до, до 7 дней. Но э, э, по крайней мере за э, прошлый и за этот месяц мы всем бюджетным организациям и всем нашим бюджетникам платим зарплаты. У нас задолженности в районе по заработной плате нету. Это, наверное, самое главное. Это, в первую очередь, наша задача, чтобы все платежи, которые есть у нас и защищенные статьи у нас финансировались в первую очередь. Но если бы на это могли влиять только районная администрация, Потому что единый казначейский счет находится в области, в Киеве, и, и здесь мы ведем работу для того, чтобы наш район получал вовремя эти средства. Хочу сказать и обратиться к жителям города Краснограда, Песчанки, Наталина. У нас упали платежи за последние два или три месяца платежи по коммунальным услугам. То есть сегодня процент оплаты за воду до 50%, за тепло чуть выше 60%, за э, газ также падают платежи. Поэтому я хотел обратиться ко, ко всем жителям района, что мы должны, наши коммунальные предприятия, не дать им в это время погибнуть. Должны осуществлять те платежи, которые э, своевременно и в полной мере. Почему? Потому что это зарплаты, это отчисления в бюджет, и это поставка тех услуг, которые подразумевают деятельность того или иного коммунального предприятия. Но самое главное, чтобы... Мы не дали возможность, чтобы эти коммунальные предприятия не отключили от газа, от потребления электроэнергии, потому что они также, вы не платите, то есть не платит потребитель, и они не считываются с теми, кто поставляет им электричество и так далее. И это грозит тому, что у нас могут отключить электроэнергию в водоканале за задолженность, ту, которую они имеют. И, соответственно, подача воды прекратится. Поэтому я еще раз обращаюсь ко всем жителям района. Давайте поддержим наш район, потому что вместе мы сила. Я всегда говорил, это мой и есть призыв с первого дня, когда я начал работать в Краснорадском районе, что когда мы вместе, мы можем сделать любое дело. И сегодня, невзирая на все те слухи, которые, домыслы, которые ходят по поводу смены руководства администрации. Я еще раз хочу повторить, я не держусь за свое кресло и не держусь за свою посаду. Но то, что мы делали и то, что мы наметили сделать на 2014 год, мы должны сделать вместе. А с 2015 -го года мы знаем, что уже есть в первом чтении проголосованные законы о том, что будут уже не администрации, а исполнительные комитеты, которые будут выбираться депутатами. Я думаю, что вот тогда и каждый для себя выберет того человека, который может обеспечить руководство района. Наш район по итогам социально-экономического развития за прошлый год занял второе место, с 11 места на второе. Это заслуга всех, кто проживает в нашем районе. И я считаю, что то, что мы делаем, то, что мы можем добиваться командой всех красноградцев, это самый главный результат нашей деятельности. Поэтому всем хочу еще раз сказать, что у нас все нормально в районе, обстановка стабильная, поэтому мы работаем, отдыхаем и делаем все то, чтобы, для того, чтобы было нормальное жизнеобеспечение граждан на территории Краснорадского района.